Что касается платят или не платят, вы знаете, я э, вот, занимаюсь тем, я, ответ, я председатель партии в Луганской области. И мы тоже на акцию сюда у нас едут наши представители. Нашим представителям мы оплачиваем автобусы по партийной линии, и мы оплачиваем суточные, люди должны где-то питаться. Они нигде не живут, поэтому мы больше ничего не оплачиваем, и они возвращаются потом назад. Если вы это считаете оплатой, то это, это действительно оплата идет из партийной кассы. Люди добираются своим ходом или вы исключительно собственной доставкой? Нет, мы нанимаем автобусы, и люди будут добираться на автобусах сюда. Это почти тысяча километров. Валентина Левицкая, Александр Сергеевич, оппозицион, представители оппозиционных фракций как раз говорили о том, что их представителей не пускают в Киев, всячески препятствия, там, вплоть до того, что отбирают железнодорожные билеты у людей. Вы что-то слышали об этом? Ну, на этот вопрос ответил сегодня министр. Он сказал, что если где-то такие факты есть, то пусть лично обращается к нему. Это совершенно не наши функции.